На прошлой неделе пастор Маврила поделился некоторыми деталями того, что Господь показал на нашем собрании подготовительном для этих служений. E hoje eu vou falar rapidamente aqui para os irmãos sobre uma grande obra. И сегодня я также кратко хотел бы поговорить о том, что является великой работой. Eu vou pedir, por favor, que os irmãos abram a palavra do Senhor no livro de Neemias, no capítulo 6, verso 3. И я попрошу, чтобы братья и сестры открыли текст Библии Неемия 6:3. Por favor, Padre. Давайте прочитаем. «Но я послал к ним послов сказать: я занят большим делом, не могу сойти. Дело остановилось бы, если бы я оставил его и сошел к вам. Аминь». Amém. Esse é o texto que fala de uma grande obra, não é, Padre? Sim. Também. Muito bem. A palavra mostra que Neemias estava realizando uma grande obra. Слово показывает, что Неемия совершал большую работу, да, или большое дело, как написано в тексте. No caso dele, ele estava se referindo à reconstrução dos muros de Jerusalém. В его случае это было восстановление стен Иерусалима. Os irmãos sabem muito bem que Esdras tinha feito a restauração do templo e agora Neemias estava reconstruindo os muros. И вы знаете, что Ездра участвовал в восстановлении храма, а Неемия в восстановлении стен. Porque os muros, eles iam proteger tudo aquilo que estava do lado de dentro. Потому что стены должны были сохранять и защищать все то, что находится внутри города. Ele ia estabelecer os limites e ia guardar toda a riqueza que estivesse de volta dentro de Jerusalém. То есть они устанавливают границы города и сохраняют все богатство, все драгоценности, которые находятся в городе Иерусалиме. Então era uma obra muito importante de ser realizada. И поэтому это очень важная была работа, чтобы сделать ее. E os adversários em volta começaram a fazer convites para que ele parasse a obra. И враги, которые находились вокруг, они начали предлагать, чтобы остановить эту работу. Eram convites que, de certa forma, serviriam para tirar a atenção dele de um grande projeto. И цель этих предложений — это чтобы внимание Неемии и других людей было удалено с великого проекта, да, с великой работы этой. No nosso caso, como igreja fiel, nós também estamos envolvidos em uma grande obra. И также мы сегодня, как верная церковь, также вовлечены в это большое дело, в эту великую работу. Neemias respondeu aos seus adversários que ele não poderia parar uma grande obra. И Неемия ответил врагам своим, что он не может прекратить, остановить эту работу. E a igreja de Samarcã, também, como igreja fiel, não deve parar essa grande obra. И также церковь в Самарканде, как верная церковь, не должна останавливать эту работу. Mas é bom entendermos aqui hoje o que quer dizer obra. Но также хорошо сейчас сказать о том, что вообще является работой, что это такое. Aqui no Brasil, as pessoas confundem a Igreja Cristã Maranata com obra. Здесь люди в Бразилии, они путают христианскую церковь Маранафа с работой. As pessoas costumam dizer assim, eu estou na obra, quando elas estão se referindo que estão dentro da Igreja Maranata. Они так говорят: о, я в работе, потому что я нахожусь в церкви Маранафа. Mas isso não é a verdade. Но это не так, это неправильно. Então, vamos entender aqui quando nós falamos em obra, nós estamos nos referindo a uma obra do Espírito Santo. Когда мы говорим с вами о работе, мы говорим о работе Духа Святого. Sim, porque a Igreja Cristã Maranata, ela se esforça muito para estar dentro da obra. И церковь Маранафа, она прилагает огромные усилия, чтобы быть в этой работе.
Assim como a igreja aí de São Marcão se esforça, luta, batalha para estar dentro da obra do Espírito. Так же, как и церковь сражается, проходит эти битвы, чтобы находиться в работе Духа Святого. Muito bem. Então, o que é obra? A obra de Deus é um projeto em execução. Что такое работа? Работа — это Божий проект, который нужно исполнить. Os irmãos vão ver esse projeto explicado na palavra do Senhor Jesus. И вы можете увидеть этот проект, который объясняется в Слове Божьем. Desde o início, desde a da fundação do mundo, passando pelo Velho Testamento, depois na vida do Senhor Jesus e até hoje, há um projeto em execução. От момента создания мира через весь Ветхий Завет, через жизнь Господа Иисуса и до сегодняшних дней, это проект, который исполняется и должен быть исполнен. E esse projeto de Deus, ele está firmado unicamente na figura gloriosa do Senhor Jesus. И этот Божий проект, он воплощен, соединен именно и олицетворен именно в самом Господе Иисусе, только в нем. Então, estar dentro da execução desse projeto é estar na obra. И то есть быть в исполнении этого проекта, это означает быть в работе Божьей. Agora, por que a palavra se refere então como uma grande obra? Но почему мы читаем в Слове Божьем о большом деле, да, или большой работе, великой работе? Ela é uma grande obra porque ela não trata somente das coisas dessa vida, mas ela trata daquilo que é eterno. Она является великой работой, потому что она не относится именно к жизни, к вещам этой жизни, только лишь этой жизни на земле, но она говорит о вечных вещах, да, о вечности. Essa palavra grande é para mostrar que ela extrapola, ela passa dessa vida material e alcança a eternidade de Deus. Это слово «большое» или «великое» говорит о том, что эта работа, она выходит за пределы этой материальной жизни и достигает вечности. Por isso, ela é uma grande obra. Поэтому это великая работа. Mas esse projeto de Deus, irmãos, ele é dinâmico, ele muda. Но projeto Божий, он динамичен, он меняется. O Senhor Jesus diz na sua palavra que é um novo e vivo caminho. Иисус говорит в Слове Своем, что Он есть новый и живой путь. Então, além do caminho ser novo, nós não conhecemos porque ele é novo, aí ele ainda é vivo. Он не только стал вот этим новым путем, да, но Он также и является живым путем. Por isso que todos nós estamos dependentes do Espírito Santo para continuar na obra. Поэтому мы все являемся в зависимости от Духа Святого, чтобы продолжать в этой работе, идти этим путем. Porque é o Espírito Santo que nos mantém neste caminho. И именно Дух Святой тот, который хранит, сохраняет нас на этом пути. Mas eu não quero me demorar aqui. Eu vou fazer uma pergunta. Como Deus faz para executar a sua obra? И я хотел бы сейчас задать вопрос, что делает Бог и как делает Бог, чтобы исполнить этот проект, как Он исполняет его, эту работу? Como Deus faz para executar esse projeto? Как Бог исполняет этот проект? Ele executa o projeto dele pelo Espírito. Он исполняет этот проект Духом. Ele executa o projeto dele na revelação. Он исполняет свой проект в откровении. E aí nós nos deparamos com uma grande luta, que é perder a razão e entrar na revelação. И здесь у нас есть большой такой вызов и сражение в том, чтобы оставить разум и войти в откровение.
Há uma grande diferença entre razão e revelação. И есть большая разница между разумом и откровением. Todas as vezes que o homem tentou entender a grande obra do Senhor usando razão, ele se perdeu. Каждый раз, когда человек пытался своим разумом понять великую Божью работу, он не понимал, он не достигал этого. Porque nós só conseguimos alcançar o projeto de Deus na revelação do Espírito. Потому что мы можем достичь Божий проект только в откровении Духа Святого. Então, Deus executa esse projeto desde o Velho Testamento até hoje pelo seu Espírito Santo. И Бог совершает этот свой великий проект от Ветхого Завета до сегодняшнего дня Духом Святым. Quando a igreja estava reunida e o Espírito Santo foi derramado sobre a igreja, o projeto de Deus foi, o projeto de Deus ficou ao alcance da igreja. И когда церковь была собрана в день Пятидесятницы, Дух Святой сошел на нее, церковь, она получила вот эту возможность достигнуть Божьего проекта, достигла его. Mas por que o Senhor derramou o Espírito Santo sobre a igreja? Para que Но ele почему? pudesse governar a igreja. И также причина, почему Господь излил своего Духа Святого на церковь, для того, чтобы Бог мог управлять своей церковью. Os irmãos conhecem bem a história da igreja. A igreja fiel já passou por muitas provas. И вы знаете также историю церкви верной, которая прошла много испытаний. Ela já foi perseguida, ela já foi morta nas arenas, ela já foi crucificada muitas vezes. Она была преследуема, она умирала на аренах, распинали, да, церковь также на крестах. Ela já foi misturada com religião e política. Она уже была смешана с религией и с политикой. A palavra já foi escondida por 1000 anos. И в течение 1000 лет слово было забрано или сокрыто. Mas ela renasceu de novo e agora caminha para o momento decisivo e final. Но она возродилась снова, и сейчас она подходит к завершению пути своего. Em todos esses momentos que eu disse aqui, o Espírito Santo governava a igreja, mostrando a obra. И во все эти моменты, которые сказал Дух Святой, Он управлял церковью, показывая ей работу Божью. Dando à igreja, meus irmãos, recursos para que ela pudesse continuar fazendo uma grande obra. И давая ей ресурсы, чтобы она могла продолжать совершать, исполнять великую работу. Então, assim, na igreja, no período de Éfeso, a grande obra era construir a doutrina. В период Ефеса великая работа заключалась в том, чтобы установить доктрину. No período de Esmirna, era resistir até a morte. В период Смирны это быть верным до смерти. E no período de Pérgamo, era não se misturar com a política. В период Пергама это не смешаться с политикой. E assim por diante, até chegar nos nossos dias. И так далее, доходя до наших дней сегодня. Mas esses recursos, os irmãos vão encontrar na palavra revelada. Но эти ресурсы, братья и сестры, они находятся в открытом слове. Porque a função da palavra revelada é mostrar o projeto de Deus que está em execução. Потому что функция открытого слова в том, чтобы открыть или показать тот Божий проект для его исполнения. E uma coisa muito importante hoje, que são os dons espirituais no meio da igreja. И также очень важная вещь сегодня– это духовные дары в церкви. Porque através dos dons espirituais, o Espírito Santo pode falar com a igreja. Потому что через духовные дары Дух Святой может говорить с церковью. E a igreja escuta a voz do Senhor. И церковь, она слышит этот голос Господа. E rejeita todos os convites que estão ao redor dela.
и отвергает все приглашения, предложения, которые вокруг нее приходят. Mas eu queria terminar aqui dizendo para os irmãos o seguinte: onde estamos hoje? И в завершение я хотел бы сказать или спросить такой вопрос. Где сегодня мы находимся? Estamos atravessando um momento profético muito importante. Мы сейчас находимся в очень важном пророческом моменте. Nós, aqui no Brasil, antes de conhecermos a obra do Espírito Santo, estávamos dentro de uma igreja tradicional. Мы здесь, в Бразилии, прежде чем узнали, познали эту работу Духа Святого, были в традиционной церкви. Nós tínhamos Bíblia, tínhamos igreja, tínhamos culto, mas não tínhamos o Espírito Santo. У нас была Библия, было служение, была церковь, но не было Духа Святого. Mas quando fomos batizados com o Espírito Santo, através dos dons, entendemos o projeto de Deus. Но когда мы были крещены Духом Святым, то через духовные дары мы поняли Божий проект, работу Божью. Então podemos entender uma grande obra. И таким образом мы смогли понять эту великую работу. Não era uma obra pequena de ter uma igreja para você ir aos domingos. Это не маленькая работа, как типа просто приходи в церковь по воскресеньям. Não, era uma obra enorme, era uma obra muito grande, gloriosa, eterna, que ia alcançar o mundo inteiro. Нет, это великая и славная работа, которая достигает всего мира. Preparando uma igreja para o arrebatamento. Готовит церковь к восхищению. Os irmãos entendem por que então a palavra chama de uma grande obra? И вы теперь понимаете, почему Слово Божье, оно говорит, это выражение, Mas великая qual, работа. mas qual é o momento hoje? Nós estamos vendo ao nosso redor os nossos muitos convites para entrarmos num cristianismo que perdeu a revelação. И сегодня мы получаем много приглашений, чтобы войти в то христианство, которое потеряло откровение уже. Um cristianismo que fala do céu, mas não tem nenhuma esperança de ir para lá. Которое говорит о небе, но не имеет ни единой надежды, чтобы туда прийти. Um cristianismo que preferiu o material. Христианство, которое предпочло материальное. E quando ele preferiu o material, ele perdeu a revelação. И когда оно предпочло материальное, оно потеряло откровение. E ele foi se distanciando do projeto que Deus tem. И оно отошло, дистанцировалось от того проекта, который Бог имеет для него. Deus tem um projeto definido para a igreja dele. Бог имеет один проект, определенный им для церкви. Por isso, esse alerta da parte do Senhor para os irmãos de São Marcão, para que os irmãos não deixem essa grande obra. Поэтому предупреждение сегодня от Господа для церкви в Самарканде, чтобы вы не оставляли эту работу. Para que nada venha distrair os irmãos, tirar a atenção dos irmãos, para que os irmãos parem de construir essa grande obra. Чтобы ничего вас не отвлекло, для того, чтобы вы продолжали строить, конструировать эту великую работу. A exemplo de Neemias, no passado, nós estamos também construindo os nossos muros. Как и Неемия в прошлом, мы также сегодня возводим, строим вот эти стены. Cada uma das famílias aí em São Marcão deve construir os seus muros, Каждая семья в Самарканде должна строить свои стены, a sua proteção para que a riqueza que o Senhor nos deu desta obra possa ficar segura. вот эту защиту, чтобы то богатство, Господь, которое дал нам, оно оставалось в безопасности. Porque sem muros, um povo que não tem proteção, ele perde a sua cultura, ele perde a sua intimidade, ele perde a sua comunhão com Deus. Потому что народ, который не имеет стен, он теряет свою вот эту близость, вот эти свои отношения с Богом. No passado, no Velho Testamento, quando havia um ataque, eles derrubavam o muro e entravam no templo e derrubavam o altar do Senhor. В ветхозаветные времена, когда враг приходил, разрушал стены Иерусалима, он входил также и в храм, и там все разрушал в храме. Por isso que hoje a nossa prioridade é manter os muros
em perfeito estado para que a presença do Senhor continue dentro da igreja. Поэтому сегодня наш приоритет — это содержать стену в очень хорошем состоянии, чтобы присутствие Господа продолжалось быть среди нас. Porque senão esse cristianismo que nós estamos vendo aí material vai entrar. Потому что если не так, то христианство материальное, которое вокруг нас, оно войдет. Então, estamos dentro de uma grande obra. Итак, мы находимся в великой работе. Não é a obra de um pastor, de um líder, não, é uma obra do Espírito Santo. Это не работа какого-то пастора или лидера, это работа Духа Святого. E eu vou repetir para os irmãos aqui para finalizar. И я хочу повторить тогда еще братьям и сестрам в завершении. Ela é grande porque ela é eterna. Эта работа великая, потому что она вечная. Ela é grande porque ela vai nos levar ao céu. Она великая, потому что она ведет нас в небо. A nossa prioridade nesta obra é a eternidade com Deus. И наш приоритет в этой работе — это вечность с Богом. Assim, apesar dos muitos convites que nós recebemos todos os dias ao nosso redor, nós não podemos parar. И nесмотря на многие приглашения, которые мы получаем извне, мы не должны остановиться, не можем остановиться. A nossa palavra é a mesma de Neemias no passado, И наше слово сегодня то же, что говорил Неемия в прошлом, porque é uma palavra profética. потому что это слово пророческое. Estamos realizando uma grande obra. Мы совершаем великую работу, Não podemos parar. и мы не можем остановиться. Não podemos nos distrair. Мы не можем как бы отвлечься. Não podemos dar ouvido à razão, Мы не можем начать слушать разум, porque estamos executando um projeto de Deus no nosso meio. потому что мы все совершаем один проект Бога, который среди нас. Deus nos abençoe. Да благословит нас Господь. Deus abençoe a Igreja de Samarcã e todas as famílias que estão reunidas aqui. Да благословит Господь Церковь и все семьи, которые здесь сейчас представлены. Amém. Volto a palavra. Aleluia. Pastor. Glória a Deus. Eu Передаю tenho слово. uma visão. Было видение. Durante a mensagem que o pastor Maurílio entregava, Во время слова, которое передавал пастор Маурилу, eu via que nós todos estávamos sendo encaminhados para um ribeiro de águas muito límpidas. было показано, что мы с вами все шли к источнику очень чистой воды. E o nosso objetivo, em primeiro lugar, era beber da água daquele ribeiro. И наша цель была в первую очередь в том, чтобы пить из этого источника. E era dada uma orientação para que nós nos ajoelhássemos para pegar daquela água na própria mão e beber. И нам было dano руководство, чтобы мы склонились на колени и могли рукой зачерпывать эту воду и пить. Mas ao mesmo tempo que nós bebíamos aquela água, também nós começávamos a enxergar tudo que havia no fundo daquele ribeiro. И в то время, когда мы пили эту воду, мы начали различать и видеть то, что находилось на дне, внутри этого источника. Havia muitas pedras roliças, redondas, né? Você entende? Para que pudessem ser usadas em construções. Там было в этом, получается, потоке, в этом источнике мы начали видеть очень много камней таких, знаете, закругленных таких, да, чтобы их использовать потом в строительстве. Mas por baixo dessas pedras roliças havia também muitas pedras preciosas. Но также под этими камнями закругленными были также много еще драгоценных камней находилось. E nós ficávamos preocupados, dizendo, mas não podemos misturar as pedras roliças com pedras preciosas e colocar todas em construção, para a construção. И мы также задумывались о том вопросе и говорили, что мы не можем
как бы смешивать вот эти закругленные камни, которые были наверху, и с этими драгоценными камнями, чтобы использовать в строении. Mas uma voz dizia assim: as mansões celestiais estão erguidas, estão construídas com pedras preciosas também. Но слово было из вечности сказано такое, что небесные обители, они также строятся из драгоценных камней. Nós nos alegrávamos muito porque havíamos descoberto grande tesouro. И мы очень сильно радовались, потому что нашли в этом великое сокровище. Passou a visão. И видение закончилось. Também tive a visão, pastor. Bem. Quem falou? Ricardo. Ei, Ricardo. Также видение было. Eu estou aqui na Manaim. Vamos ouvir Pode também falar, a visão? Pode falar. Depois a gente dá o discernimento, né, pastor Maurílio? Pode falar, Ricardo. Amém. Eu via que durante a mensagem, era feito nos olhos de muitos irmãos uma cirurgia, tirava uma membrana do globo ocular, que ficava ali no globo ocular, de cada um desses irmãos. Não eram todos, eram alguns. Значит, было показано также во время передачи слова, производилась операция на глазах некоторых братьев-сестер. С их глаз как бы убиралась такая, как мембрана, да, или чешуя, вот так вот с глаз убиралась. E os irmãos ainda conseguiam enxergar melhor, mas não estavam ainda perfeita a visão deles. И они начали лучше видеть, но при этом зрение, оно еще не было полностью хорошим. Mas um anjo aguardava todos os cultos, a nós todos, os irmãos que fizeram a cirurgia, e todos nós também, com um frasco de pingar, não era colírios, Pável, era sangue. Nesse frasco tinha sangue, e era para pingar nos nossos olhos, nossos todos, durante os cultos nas igrejas. Но было также показано, что ангел, когда мы собирались, все мы, да, все братья и сестры собирались на служении, на этих служениях был ангел, который имел с собой такую емкость, бутылочку с кровью для того, чтобы капать в глаза. E a nossa visão ia ficando mais clara a cada momento, cada vez mais clara, a gente conseguia enxergar mais longe ainda. Foi a visão. И приходя на служение, вот получая вот эти капли крови в глаза, наше зрение становилось каждый раз более ясно, каждый раз мы могли лучше видеть с каждым служением. Аминь. Pastor Maurílio pode trazer discernimento, né? Bom, eu vejo que na primeira visão, na visão do rio, que as pedras ficavam roliças, Pável, o rio é o Espírito Santo, и as pedras representam cada um de nós. Вот этот вот поток или река, который был показан в первом видении, вот эти закругленные камни, гладкие камни, эти камни, река представляет Духа Святого, Его действия, а камни вот эти, это мы с вами. Então, as pedras ficam arredondadas porque elas vão quebrando as quinas. À medida que o rio vai movendo com elas vão quebrando até ficar a parte mais dura da pedra. И почему они становятся такими вот закругленными? Это потому что река, она работает, да, с камнями и, получается, как бы обтесывает их, и остается такая часть камня более такая твердая. E é isso exatamente que o projeto de Deus faz conosco, quando nós estamos na obra. Ele vai nos movendo de um lado para o outro e vai quebrando a nossa razão até ficarmos resistentes. Да, и это то, что происходит в работе Божией. Когда Дух Святой действует, Он двигает как бы нас из стороны в сторону, да, чтобы вот эти углы, да, как бы камней, как образно говоря, или это наш разум, он обтесывался, обламывался,
да, и мы смогли быть в правильной форме. Mas se nós deixarmos esse projeto de Deus em execução fazer isso conosco, com certeza nós vamos achar as pedras preciosas, vamos achar os dons, achar a revelação. O Senhor vai começar a falar com cada um de nós. И если мы продолжим находиться в этом потоке, в этой работе Духа Святого, мы с вами сможем находить сокровища, откровения, вот эти драгоценные камни, духовные дары. E na segunda visão, eu vejo que essa membrana que saiu dos olhos, para cada instante nosso na obra, há uma palavra para melhorar a nossa visão a respeito da eternidade. И во втором видении здесь говорится о том, что Господь имеет для каждого момента слово для того, чтобы наше зрение, понимание вечности, оно улучшалось. Cada culto nosso a palavra faz isso conosco, ela melhora a nossa visão espiritual a respeito do momento que estamos atravessando. И Слово Божие на каждом служении делает это с нами, улучшая наше понимание или видение вот этого момента, в котором мы сейчас находимся. E simbolicamente, aí o sangue colocado no olho é justamente isso, uma visão celestial, uma visão que o Espírito Santo pode conceder a cada um, né, para ficar cada vez mais claro o entendimento do projeto de Deus. И вот эта кровь, которая также капалась на глаза, показывает о действии, работе Духа Святого для того, чтобы давать более ясное понимание небесных вещей, вечности, вечного проекта Господа. Acho que era isso, Amém. né? Glória Volta a a Deus. palavra aí com o Acho que você pode orar, Maurílio, impetrar a bênção. né? É. Tá bom, vamos orar. Pavio, então vou orar. Да, помолимся. Я могу молиться, да. Clamamos, Senhor, pelo sangue de Jesus. É isso. Господь, мы взываем о крови Иисуса, Glorificamos o teu nome por este culto. прославляя Твое имя за это служение, Glorificamos o teu nome pela igreja de Samarcã, прославляя Тебя за церковь, por cada família aqui representada. за каждую семью, которая здесь представлена. Pedimos nesse culto que a tua graça seja derramada em cada coração. Просим, чтобы на этом служении благодать Твоя излилась на каждое сердце, Concedendo a cada um dos teus filhos a firmeza para este momento, давая твердость каждому слуге Твоей в этом моменте, para que eles possam realizar uma grande obra чтобы они могли совершать великую работу na tua presença. в Твоем присутствии. Em teu nome também queremos dizer И во имя Твое мы хотим также сказать: a graça maravilhosa do Senhor Jesus, чудесная благодать Господа Иисуса, o amor de Deus, nosso Pai, любовь нашего Бога Отца e a comunhão do Espírito Santo do Senhor и общение Духа Святого Господа нашего repouso sobre os irmãos agora e até a volta em glória do Senhor Jesus. Amém. да пребудет с нашими братьями и сестрами сейчас и до славного возвращения нашего Господа Иисуса. Аминь. Amém.